Повертаємося до потенційних футболістів, які можуть зіграти ключову роль у національній команді. Це, безперечно, Олександр Зінченко, один з них, футболіст, який перейшов в Манчестер-Сіті, зіграв товариські поєдинки. Зараз віддали його в оренду в ПСВ. І його прізвище пролунало з уст Мауру та Сотті, так само, як і Едуарда Соболь. Давайте послухаємо, з яким настроєм він приїхав в національну команду. Розкажи, от як Манчестер-Сіті, як от гвардіола. Ну, это действительно уровень, к которому нужно стремиться каждому футболисту. Отличается всем. И работа с мячом, скорость игры, интенсивность и так далее. Было много бесед, и тет а -тет, и общекомандные, но это все в основном было по игре. Потому что там люди думают только о футболе. Фернандини очень сильно мне помог и в адаптации, и вообще вообще не я с ним больше всего играл время. У меня всегда были цели играть там и мечты, и поэтому, конечно, я занимался языком отдельно, и сам учился, и с учителем. То есть, как бы, кто хочет чего-то добиться, тот, конечно, будет делать для этого все необходимое. Знаю именно по СМИ, что оттуда очень хорошие футболисты уходили дальше в европейские клубы, такие как Манистл, Роналдо Роналда и так далее. И такой чемпионат я считаю в пятерке сильнейших сейчас на данный момент. И хорошая скоростя футбола и сам футбол такой как бы европейского стиля не бей, бей, бей вперед так так сказать а все через пас и что радует то что ПСВ играет всегда первым номером